Возрождение традиций хакасского народа – одна из задач республиканского семейного фестиваля. Он проводился во второй раз. Идея была позитивно воспринята, и в этом году участников фестиваля стало гораздо больше. Были даже отборочные туры в районах. Организаторы из Совета старейшин хакасского народа, Министерство культуры и образования предложили семейным коллективам посостязаться в 3 номинациях. Участники должны были рассказать историю и генеалогию своего рода, показать театрализованную легенду или обряд, а также представить в оригинальной форме одно из положений Кодекса чести хакасов. Семья Чечининых-Капсаргиных из села Куйбышева Бейского района смогла проследить своих предков до 8-го колена, до рубежа 17-18 веков. Передают эти знания своим детям и внукам. Мы рассказываем свою историю, откуда мы вышли, где, да, кто старше у нас, какие люди были у нас. Всем мы гордимся, кем гордимся мы. Вот и мы их приучаем, чтобы они свой язык, хакасский язык знали. Фестиваль собрал много участников и зрителей, а для учащихся национальной гимназии это еще и практика разговорного хакасского языка. Хакасский язык означает, это родной язык мой. Со мной и разговаривает мой дедушка по маминой стороне и по папиной стороне. Иногда бывает просят меня, и я должна им ответить и понять, что они сказали. В командах, как правило, несколько поколений. На сцене глава рода с супругой, их взрослые дети, но громче всего зрители аплодируют выступлениям внуков и правнуков. Детей привлекает возможность выступить на сцене вместе со своими родителями и бабушками. Семейная команда долго репетирует номера, очень тщательно подходят к выбору костюма. На подготовку уходит несколько недель. Помогала маме рисовать наше родовое дерево, я помогала для своей младшей сестры, мы готовили для нее костюмы. Я сама выбирала костюм. Также мы помогали делать головные уборы эти. Вроде наши многие знают хакасский язык, и я хочу тоже продолжить этот род и тоже научиться уже полноценно хакасскому языку. В разных номинациях выступили более 20 семей. Участники считают, что такие фестивали хорошо мотивируют на изучение родного языка, обычаев, традиций, культуры народа и укрепляют семейные ценности. Фестиваль, он как раз показывает, насколько родовое движение очень активно в республике, как берегутся семейные ценности, какое уважение к главе рода и как все традиции народа передаются последующим поколениям. Семейный фестиваль, по мнению организаторов, займет достойное место в ряду национальных республиканских праздников. В Краеведческом музее впервые состоялся большой сенсорный день. Детский праздник подобного формата в республике еще не проводился. Мероприятие – настоящий рай для маленьких хулиганов и непосед. Здесь все разрешается трогать, пробовать на вкус и запах. Вот, например, химики показывают, как можно поджечь шампунь или сделать зубную пасту для слона. Сенсорный день проходил при поддержке Министерства культуры республики. Здесь никого не заставляют сидеть и что-то делать. Они по своему желанию. И, как известно, это самый большой эффект для развития. Здесь можно познакомиться с лучшими представителями индустрии детской и семейной, которые есть в Абакане, выбрать лучший для себя вариант всяких секций и занятий для детей. Для развития детей очень полезно. Мы сегодня прошли логопеда, нам сказали, какие у нас звуки не поставлены, которых мы не знали. В другой точке юные повара лепят колобка. Рецепт прост: мука, вода, соль, но для маленьких детей это целое увлекательное путешествие в мир кулинарии. Я не пробовала еще колобков и не лепила. Вот Лесу можно будет ему угостить? Да. Почему? Потому что он вкусный с теста. Для ребятишек возраста даже 2 года, 5-6 лет мы нашли очень много интересного. Спасибо большое. Но для тех, кто не любит сидеть на месте, прыжки на батутах. Тренеры говорят, для гиперактивных детей это лучший способ выплеснуть накопившуюся энергию, а ярких эмоций хватит на месяцы вперед. Во-первых, развивается координация. Это самое главное. Во-вторых, работают те мышцы, которые, в принципе, не работают в зале. То есть у вас появляется баланс, у вас все мышцы приходят в тонус, повышается настроение. Развлечения на любой вкус. Чтобы немного перевести дух, можно пообщаться с сибирской хаски. Эти собаки – настоящие терапевты, которые успокоят и улучшат настроение. Бесплатно, или за маленький кусочек мясного деликатеса.
В нашем городе, я считаю, очень много различных клубов детских и для подрастающих, школьников и школьников, где можно маме развить ребенка, ребенку развиться самому. Сенсорный день понравился и детям, и родителям, поэтому организаторы решили провести его во второй раз.